101 год подряд, накануне Нового года, в Тогучинской центральной библиотеке имени Михаила Яковлевича Черненка стартует конкурс на лучшее новогоднее оформление. Не стал исключением и этот год. Так, в период с 15 декабря по 26 декабря 2018 года в библиотеках города Тогучинской ЦБС проходит конкурс «Новый год стучит в окно». По традиции, в преддверии новогодних праздников коллеги активно украшают свои помещения, окна зданий. Каждый раз библиотекари придумывают все новые оригинальные способы украсить свои отделы и подарить читателям самую настоящую атмосферу праздника и волшебства. Конкурс «Новый год стучит в окно» проводится в рамках празднования Нового года и с целью сплочения коллектива, формирования стремления к самореализации, творчеству и создания праздничной новогодней атмосферы. Начало конкурса получилось очень ярким и азартным. Как только пробил назначенный час, действо началось. Мы получали настоящее удовольствие, наблюдая за этим. Необходимо отметить, что библиотекари с душой подошли к конкурсу, волшебно преобразив свои кабинеты елочными игрушками, гирляндами, нарядными елочками, забавными снеговиками, сделанными собственными руками, и поросятами, символом наступающего 2018 года.
Конкурс на лучшее украшение кабинетов стал уже доброй традицией в Тогучинской центральной библиотеке имени Михаила Яковлевича Черненка. Сотрудники отделов с нетерпением его ждут, активно и с большим удовольствием принимают в нем участие. Победителей определят 27 декабря по следующим номинациям. Это новогодняя феерия за оригинальность дизайна, новогодний огонек в моем окне, лучшее новогоднее оформление окон. Сказка входит в каждый дом, лучшее новогоднее оформление своего отдела. Правком и руководство муниципального бюджетного учреждения культуры Тогучинской централизованной библиотечной системы выражает благодарность всем участникам за их творческий подход и креативность мышления.